Сегодня ветер какой. В Москве был, что деревья попадали. Тут и то налево одна яма была на дороге. Следующий перекрыл. На машину как раз. Дяденька полицейский там стоит. Обалдеть, представь, так едешь. У тебя упало. Так это дерево сухое, как оно упало, я не пойму. О, обшпе. МЧС же предупреждал. Не ездите вблизи сухих деревьев. Там вообще дерево сухое, посмотри, я не могу. Оно походу и не сильно, да? Гаишник потуплет фуру, прям, блин, вывернул. Если там он еле проехал, блин. К чему? Страховку надо, да? Че сейчас поедут эти коммунальщики, бензопилой попилят и на дрова. В деревне ж рядом есть там. В деревне что-то есть. Какая-нибудь. О, поехали. Че? О, на крышу, смотри, снял. О, обалдеть. От души. Вообще сильно снял. Обалдеть, он там, наверное, обкакался. Вот такие вот ветра бывают в Москве. Поселок Некрасовка.